В сказочном лесу жила маленькая ведьмочка по имени Мила. Она была крошечной, но очень мудрой и смелой ведьмочкой. У нее были 3 самых верных и лучших друзей – звери. Мудрая сова Одри, ласковый енот Тим и храбрый лис Рокки. Однажды они услышали печальные вопли и сразу же привлекли к мрачному замку, который принадлежал злой колдунье по имени Моргана. По слухам, она похитила всех лесных животных, чтобы использовать их в своих злых заклинаниях. Мила и ее друзья сделали все, чтобы спасти зверей. Они собрались вместе и придумали план, но чтобы войти в замок, им нужно было найти ключ от главных ворот. Мила и Одри отправились на поиски ключа, они облетели весь мир, весь лес, обыскивая каждое дерево и каждую ямку. Наконец нашли его, зажатым маленькой птичкой. Мила смогла уговорить птичку отдать ключ, обещая ей взамен свободу. Вооружившись ключом, друзья поспешили открывать ворота замка Морганы, но перед ними встал лабиринт темных коридоров, заполненных опаснейшими ловушками. Нужно было очень осторожно и своевременно реагировать на все угрозы. Одри, благодаря своей мудрости, помогала Миле преодолевать каждое испытание, предчувствуя опасность. Тим, показывая свою ловкость и умение разгадывать сложные головоломки, которые преграждали путь, а Рокки был самым смелым и защищал своих друзей от любых опасностей. Наконец они добрались до главного зала, где Моргана содержала полно зверей. Злая колдунья попыталась использовать их силу для своих мрачных целей, но когда Мила и ее друзья вступили на битву, своими дружбой и смелостью объединившись, силой и магией они одержали победу над Морганой. Освобожденные звери весело прыгали и радостно кричали благодаря Миле и ее друзьям. Их смелость и преданность позволили спасти всех. С тех пор Мила и ее друзья стали настоящими героями, которых звери и другие обитатели сказочного леса вспоминали с благодарностью. И все жители сказочного леса жили долго и счастливо, благодаря маленькой ведьмочке и ее дружбе.